Всем привет! В этом уроке давайте добавим стили для нашей текстарии. И, как можем наблюдать, у нас текстария очень похожа на наши инпуты, и поэтому хорошо бы переиспользовать эти стили. Вот давайте это и сделаем. Так, для начала давайте разберемся с применением классов, и они у нас должны быть, точно такими же, как в инпуте. Поэтому давайте просто перекопируем всю логику сюда. Так, хорошо, это взяли. Инвалид CSS error. Ага. Так, потом верхняя часть у нас вот такая. Мы ее можем целиком взять. Это вплоть до куда? Вплоть до input. Только будет не input, а текстария. Ага, текстария. Опять же, пропсы у нас точно такие же. Мы их забираем. Ага, хорошо. И еще нужен нам CSS. Import CSS from index.module.css. Хорошо. И class names нам еще нужен. Import cn from class names. Хорошо. Так, что у нас теперь со стилями? Также создаем index.module.css. И здесь делаем следующее. Мы можем в наш CSS-файл импортировать стили из нашего инпута, и они будут применены сюда, и это отлично стакается с CSS-модулями. А здесь мы можем переопределить какие-то стили, которые нам нужны именно для текстарии. То есть мы также указываем field и говорим, что у нас будет немножко другой класс у компонента с классом, немножко другой стиль у компонента с классом input. Угу. Так, хорошо. Мы просто хотим, чтобы у него была минимальная высота вот такая, чтобы ширина у него была 100%, максимальной ширины не было. И resize, вот этот вот уголочек, сейчас, и resize мог быть только вертикальным, чтобы в сторону он его ресайзить не мог. Хорошо, сохраняем, смотрим, на что они тут ругаются. Без дела ругаются. Хорошо, все, разрешают по высоте, не разрешают по вертикали, по горизонтали. Так, и можно здесь все вводить. Проверка на валидность точно так же работает. Хорошо. Так. Стили для текстарии мы применили. Единственное, что мы еще в том уроке добавили возможность указывать max-speed. И никак это не использовали. И тут я зря его перенес в нашу текстарию, потому что, получается, в текстарии же мы сказали, что нам всегда 100%, поэтому этого хорошо не будет. А вот для инпута давайте мы это все-таки применим, и как мы и хотели, у description пускай будет этот max-width. Ему мы зададим здесь 500. Давайте посмотрим, что получилось. То есть была бы у нас в оригинале вот такая страница. И тем не менее это полностью адаптивно, то есть наши инпуты сами поджимаются по мере изменения ширины страницы, что нам и требовалось. Хочу чуть-чуть поговорить о том, как вообще заниматься переиспользованием кода. То есть, по большому счету, я бы выделил 3 подхода. То есть, первый мы с вами реализовали. Мы можем просто импортировать стили из компонента с инпутом. И в данной ситуации это самое простое, что можно было сделать, но это не очень поддерживаемое решение. Тем не менее, я вам рекомендую как. То есть изначально используйте решение самое простое, а потом, когда заметите, что оно вам уже чем-то мешает, просто отрефакторите свой код и сделайте как лучше. Какие еще у нас принципиально еще могут быть варианты? Мы бы могли зайти в нашу папку Styles, в Mixins и создать миксин для некоторого инпута. И, может быть, это было бы даже хорошо. Но это просто как вариант. Выбор остается за вами. И еще мы могли теоретически вынести все это дело в какой-то отдельный input, не отдельный input, а отдельный компонент, в котором также есть div, есть лейбл, есть сообщение об ошибке, и обернуть в него. Но такое раньше времени тоже делать не нужно, потому что придется постоянно его редактировать. Лучше сначала создайте все компоненты, и даже если вы будете просто копировать код, ничего страшного. Потом вы увидите, что этот паттерн, он реально повторяется. Его и можно вынести в отдельный компонент. То есть код хорошо с первого раза не пишется. Он всегда достаточно хорош для текущего момента, и просто нужно следить, чтобы это всегда так и было, чтобы он всегда был достаточно хорош. Если что, просто можете его поменять.
Что ж, благодарю. Можем двигаться дальше.